أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Что вы прибыли в развитые страны из развивающихся стран. Особенно в течение последних нескольких лет сюда переехали многие мусульмане Ахмади из Пакистана, и этот процесс продолжается до сих пор, поскольку там на них усиливаются гонения. Поэтому эти притесненные мусульмане Ахмади должны быть благодарны тем странам, которые предоставили им убежище. Однако самая великая милость Всевышнего Аллаха по отношению к нам заключается в том, что Он одарил нас возможностью принять имама времени, самозабвенно любящего посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. В знак благодарности мы должны всегда поступать согласно Его повелениям. Мы должны поклоняться Ему должным образом. Мы должны соблюдать права Его творений. И только в этом случае мы сможем выполнить обязанности своего обета верности. Поскольку обетованный Мессия мир ему является тем наставником, который учил нас согласно пророчеству посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который призвал нас к истинному учению ислама. Каждый мусульманин Ахмади должен понимать, что истинное учение ислама мы можем найти только посредством обетованного Мессии мир ему, поскольку он является именно тем человеком, которого Всевышний Аллах в настоящую эпоху одарил глубоким пониманием священного Корана и знанием истинного ислама. Он является поистине самозабвенно любящим посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Он воспитал нас согласно сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Поэтому теперь мы должны поступать согласно Его учению, чтобы стать истинными мусульманами. Мы должны жить так, как Он учил.
Мы должны укреплять свою веру. Мы должны верить тому, что Он является справедливым судьей. बस हमें हकीकी मुसलमान बनने के लिए Мы должны верить в то, что Он ниспослан Богом. Мы должны быть убеждены в том, что истинным учением ислама сегодня является именно то, чему Он нас научил. अपने ईमान को मजबूत करना होगा। आप अलैहिस्सलाम की बेइज्जत पर ईमान और यकीन कामिल करना होगा। आपको हकम व अदल मानना होगा। इस यकीन पर कायम होना होगा कि अब आपके बताए हुए तरीक पर चलकर ही इंसान इस्लाम की हकीकी तालीम पर चल सकता है। चुनाचे हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम अपने पर कामिल यकीन और ईमान पर कायम होने की नसीहत करते हुए अपनी बैत करने वालों को फरमाते हैं, जो शख्स ईमान लाता है В связи с этим, однажды, наставляя новообращенных мусульман Ахмади, обетованный Мессия мир ему изрек: верующему следует развить свою веру до состояния полной убежденности и глубокого понимания сути вещей. Не должно быть так, чтобы, будучи верующим, он оставался подозрительным, ибо подозрительность не несет в себе никакой пользы. Всевышний Аллах изрекает: и большинство из них не следует ничему, кроме предположений. Воистину, предположение ничем не избавляет от истины. Только убежденность приводит человека к успеху. Без убежденности ничего невозможно обрести. Если человек начинает подозревать в каждой вещи, он не сможет прожить в этом мире даже одно мгновение. Он не сможет пить воду, ибо будет в подозрении, что кто-то может подложить в нее яд. Он не сможет употреблять продукты с рынка, так как у него возникнут подозрения, что кто-то подложил ему что-то. Как он сможет жить, если будет так поступать? Здесь я привел простой пример, и в связи с этим человек может обрести пользу и в духовных аспектах. Сейчас вы должны поразмышлять и решить в своем сердце, если у вас возникли сомнения относительно моих решений или деяний, после того, как вы принесли баят, обет верности на моей руке, и признали меня обетованным Мессией и справедливым судьей, вы должны обеспокоиться относительно своей веры. Вера, которая наполнена сомнениями и предположениями, не принесет хорошего результата. Сложите свое оружие перед каждым моим решением, если вы признали, что я являюсь обетованным Мессией и справедливым судьей. Относитесь с уважением к моим решениям, чтобы стать из тех, кто относится с уважением к словам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Для вас достаточно свидетельства посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он успокоит вас, он будет вашим имамом и справедливым судьей.
मुझ पर एतराज़ करते हैं उन्होंने मुझे शनाख्त नहीं किया और जिसने मुझे तस्लीम किया और फिर एतराज़ रखता है वो और भी बदकिस्मत है कि देखकर अंधा हुआ बस। Если вы не сможете удовлетвориться этим, то каким образом вас можно удовлетворить? हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ही Путь, в котором с одной стороны есть вера, а с другой стороны сомнения, не приведет к благословению. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ही नहीं बल्कि हज़रत Далее обетованный Мессия мир ему изрек: आने के साथ «Люди, обвиняющие и отрицающие меня, не признали меня. जारी रहने की खबर Наиболее несчастным является тот, кто уверовал в меня, но при этом имеет сомнения, поскольку сначала он обрел зрение, а затем ослеп». उस हकम और अदल के फैसलों को ही जारी रखने वाला निज़ाम है। अपने अहद में हर अहमदी खिलाफत से भी वाबस्तगी और इताअत का अहद करता है। बस इस लिहाज से Мы должны обрести именно такой уровень веры. और इताअत के अहद को निभाना भी हर अहमदी का Обетованный Мессия мир ему уже пророчествовал о том, что после его смерти возродится система института халифата. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророчествовал о том, что эта система института халифата обетованного Мессии мир ему продолжится до судного дня. कुरान करीम को गौर से पढ़ने और उसे समझने की तरफ तवज्जो दिलाते हुए हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते Институт Ахмадийского халифата является именно тем халифатом, о котором пророчествовал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. कि खुदा ताला ने Система института Ахмадийского халифата функционирует согласно учению справедливого судьи. क्योंकि बदू इसके अमल ही ज़िंदगी Каждый мусульманин Ахмадия обещает, что он будет поддерживать прочную связь с институтом Ахмадийского халифата, поэтому обязанность каждого мусульманина Ахмадии заключается в том, чтобы поступать согласно этому своему обещанию. В ином случае ваш баят, обет верности, не будет полноценным. इसलिए कुरान करीम को कसरत से पढ़ो मगर निरा किस्सा समझकर नहीं बल्कि एक फलसफा समझकर पढ़ो। बस हर एक को अपने जायजे लेने चाहिए इस दुनिया की मसरूफियात में डूबकर Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен стремиться к увеличению своей справедливости. इस्लाम Члены нашей общины должны внимательно изучать Священный Коран. अहकामात को समझने और इन पर अमल करने के लिए В связи с этим Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: खुदा ताला ने मुझे «И я многократно учил и учу людей, связанных со мной, о том, что Всевышний Аллах установил эту цепочку членов общины для раскрытия истинной сути вещей, поэтому без этого не создается никакого блеска и сияния в практической духовной жизни». और ये उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Далее обетованный Мессия мир ему изрек: गाने को भी हम समझ लें «Я хочу, чтобы красота ислама открылась миру посредством практического проявления справедливости, поэтому Всевышний Аллах поручил мне сделать это». Как можно больше изучайте Священный Коран, считая его не сказочными повествованиями, а глубочайшей мудростью. जिस पर अमल करना हर अहमदी मुसलमान का फ़र्ज है। अगर हम यहाँ आकर इन मुल्कों में आकर अपने इस मकसद को भूल गए और दुनिया की मसरूफियात में ही गर्क हो गए То есть имам Махди был ниспослан ради того, чтобы люди поступали согласно учению ислама. की कोशिश न की Те, кто вошел в лоно его обета верности, должны размышлять над глубокой мудростью Священного Корана. और ये शुक्रगुजारी के बजाय Они должны знать смысл и толкование Священного Корана, однако это невозможно сделать до тех пор, пока мы не станем изучать духовные сокровища, которыми являются Писания и изречения обетованного Мессии мир ему. हर अहमदी के लिए चाहे वो पुराने अहमदी हैं
Как он сказал, священный Коран не является сборником древних сказаний. Напротив, он является руководством для жизни, и каждый мусульманин Ахмади обязан поступать согласно этому руководству. Если мы забудем об этом, переселившись в разные страны, если мы будем заняты только своими мирскими делами и не станем руководствоваться в своей жизни священным Кораном, наши будущие поколения отдалятся от религии. И это не будет благодарностью по отношению ко Всевышнему Аллаху, а напротив, это будет неблагодарностью в отношении Его милости к нам. Так что нам необходимо думать об этом как можно больше. Об этом должны думать как те, кто переехал сюда недавно, так и те, кто уже давно живет здесь. Они должны выполнить главную цель своей жизни, то есть изучать и понимать Священный Коран и поступать согласно его учению. И только в этом случае мы сможем выполнить обязанности своего баята, обета верности. Переселившиеся уже спасены от преследований противников, однако они не смогут стать наследниками милости Всевышнего Аллаха, если не будут понимать Священный Коран и поступать согласно его учениям. Они должны понять, что принесение ими обета верности не является их главной целью. Их главная цель заключается в том, чтобы поступать согласно учению Священного Корана. Это произойдет только тогда, когда вы будете понимать учение Священного Корана и поступать согласно ему. В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: «Я говорю истину, Всевышний Аллах создал этот способ для счастливых людей. Блажен тот, кто обретет от этого пользу. Те, кто установил связь со мной, не должны гордиться. То, что вы должны были обрести, вы уже обрели. Это правда, что по сравнению с отрицателями вы находитесь ближе к счастью. Они оскорбили Всевышнего Аллаха и своим отрицанием вызвали Его гнев. Правда и то, что вы действовали с благими мыслями и беспокоились о своем спасении от гнева Всевышнего Аллаха. Однако истина заключается в том, что вы очень близко подошли к тому источнику, который Всевышний Аллах создал для вечной жизни. Вам осталось только испить воды из него. Взывая к милости Всевышнего Аллаха, просите Его о том, чтобы Он дал вам возможность испить из него, ибо без Его милости ничего невозможно сделать. Я знаю, что тот, кто будет пить из этого источника, никогда не погибнет, ибо эта вода дарует жизнь и спасает от гибели и нападок сатаны. Какой существует способ, чтобы пить воду из этого источника? Существует только один способ. Выполняйте те обязанности, которые Он возложил на вас. Одними из них являются ваши обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и другим, ваши обязанности по отношению к людям. Считайте своего Бога единственным и не имеющим сотоварищей.
Как вы уже засвидетельствовали, нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха. कि तुम जिस चश्मे के करीब पहुंचे हो, बैत करके जिस बात का इकरार किया है, अगर इससे पानी पियोगे, फैज़ उठाओगे, ना सिर्फ बातों तक ही रहोगे बल्कि अमल भी करोगे, तो फिर तुम्हें ये ज़मानत दी जाती है कि कभी तुम्हारी रूहानी हलाकत नहीं होगी, क्योंकि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ही कुरान करीम के पैगाम को और अल्लाह ताला के अहकामात को То есть я свидетельствую, что у меня нет возлюбленного, цели и того, кому бы я подчинялся, кроме Всевышнего Аллаха. Если бы этому были научены христиане или другие идолопоклонники, если бы они поняли суть этого, они бы не погибли. जो अमल करेगा Из-за отсутствия этих слов они погибли. Их дух был парализован и погиб. कभी हलाक नहीं होता। Одним словом, здесь обетованный Мессия мир ему успокаивает нас тем, что мы подошли очень близко к этому источнику. Нам только осталось испить воды из него, то есть поступать согласно учению Священного Корана. Он гарантирует, что в этом случае нас не постигнет духовная гибель, поскольку он и был ниспослан для того, чтобы люди поступали согласно учению ислама. कामिल इताअत हो। Далее он сказал, чтобы мы не считали достаточным принесение своего баята, обета верности. Напротив, Всевышний Аллах желает от нас наших практических деяний, и тот, кто проявит это на практике, обретет милости Всевышнего Аллаха и никогда не погибнет духовно. Это произойдет тогда, когда он и внешне, и внутренне засвидетельствует, что нет никого достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха. То есть он свидетельствует, что у него нет возлюбленного, кроме Всевышнего Аллаха, и он желает только его довольства, и он желает полностью повиноваться ему. अल्लाह ताला की आवाज़ पर फौरी लबैक कहते हुए नमाज के लिए हाजिर नहीं होते, तो मुंह से तो कलमा पढ़ रहे हैं, लेकिन Каждый человек может проанализировать себя. Ведь когда он произносит калиму, он должен задать себе вопрос, действительно ли Всевышний Аллах является для него самым любимым на свете? इस यकीन पर कायम होता है Является ли его главной целью обретение довольства Всевышнего Аллаха? कि मेरे कारोबार Поступает ли он согласно всем его повелениям? अल्लाह ताला के फजल से पढ़ती है, В наших сердцах будет скрыт тайный ширк, если мы слышим азан, призыв на молитву, и при этом продолжаем заниматься своими мирскими делами. अल्लाह ताला की आवाज़ के मुकाबले पर आकर В этом случае получается так, что мы ставим свои мирские дела выше Божьих дел. अगर ऐसा है तो हमने Однако верующий должен быть убежден в том, что все его деяния благословляются только благодаря милости Всевышнего Аллаха. कर रहे हैं, Поэтому верующий не может ставить свои мирские дела выше своих религиозных обязанностей. हम पानी Если так случается, то это значит, что он так и не понял сути калимы. हाथ नहीं बढ़ा रहे। Получается, что он поклялся поступать так, но не выполнил своей клятвы. अगर ये सूरत हाल Он очень близко подошел к источнику воды, но не смог протянуть к нему свои руки. कलमा शहादत В этом случае он не выполнит обязанности своего обета верности. तो जो नहीं फेरता, Калима учит нас не только выполнению обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху, но и выполнению обязанностей по отношению к людям. Человек становится истинно верующим тогда, когда он выполняет эти обязанности, и только в этом случае человек может стать истинным мусульманином Ахмадии. तो तब ही हकीकी मोमिन बनता है। В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: «Однако, если вы будете продолжать жить подобно остальным мирским людям, принесение покаяния на моей руке ничем вам не поможет. Принесение покаяния на моей руке требует своего рода смерти по отношению к мирской жизни ради того, чтобы вы обрели новую духовную жизнь и новое рождение. मौत को चाहता है
Если ваш обет верности совершается не от всего сердца, он не принесет никакой пользы. Всевышний Аллах желает, чтобы вы приносили мне свой обет верности от всего сердца. Милосердный и прощающий Аллах непременно постигнет грехи того, кто примет меня с искренним сердцем и поистине раскается в своих грехах. Он станет подобен тому, кто только что вышел из чрева своей матери, и ангелы будут охранять его. Если в поселении найдется хотя бы один благородный человек, Всевышний Аллах ради него спасет все поселение. В то время, как гибель обрушивается на всех, Всевышний Аллах каким-то образом спасет своих рабов. В обычае Всевышнего Аллаха спасать всех из-за одного праведника. Это основное правило. Всевышний Аллах слышит мольбы праведных людей и принимает их деяния, поэтому мы должны стремиться к тому, чтобы наши поклонения и наши деяния были искренними и только ради Всевышнего Аллаха. Сегодня мир находится в опасности. Вчера президент США сказал, что если Россия применит ядерное оружие, то их ответ будет адекватным. В этом случае это будет та гибель, которая приведет мир к его концу. Те, кто переселился в эти страны, не должны думать, что теперь они в безопасности. Ни одно место в мире не будет в безопасности. Когда лидеры этих великих держав принимают неправильное решение, они не думают, что может случиться с остальным человечеством. В такой ситуации только мусульмане Ахмади могут молиться и поклоняться только ради Всевышнего Аллаха. Как сказал обетованный Мессия мир ему, Всевышний Аллах может спасти других ради одного праведника. Об этом мы узнаем из Священного Корана. Поэтому не думайте, что, переехав сюда, вы и ваши дети пребывают в безопасности. Мы живем в страшное время, и в такой ситуации спасти может только Всевышний Аллах. Поэтому поклоняйтесь Всевышнему Аллаху сами и призывайте к этому свое потомство ради того, чтобы вы и ваши дети были спасены от этих бедствий. Мирские люди не смогут спасти нас, они не смогут гарантировать прекрасного будущего для наших детей. И только Всевышний Аллах может спасти нас, если мы будем выполнять свои обязанности в отношении калимы, свидетельства своей веры, если мы будем возносить мольбы и совершать благие деяния. Поэтому много молитесь, прежде чем наступят еще более сложные времена. В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: одним словом, добродетель – это то, что совершается заблаговременно. Она будет бесполезна, если будет совершена с опозданием. Всевышний Аллах не примет добродетель, которая совершается посредством страсти собственной души. Все рыдают и плачут после того, как корабль тонет, но этот плач не будет полезен, поскольку исходит из требований человеческой природы. Рыдания и плач будут полезны в том случае, если они будут проявлены в состоянии безопасности. Помните, в этом и заключается способ обретения Бога.
Молния не попадет в того человека, который проявляет бдительность и осторожность, прежде чем она в него попадет. В то же время молния поразит того, кто плачет и рыдает только после того, как она его поражает. Ибо такой человек боится не Бога, а молнии. Одним словом, обетованный Мессия мир ему здесь ясно предупредил о том, что если вы желаете, вы должны прямо сейчас создать связь с Богом, поскольку сейчас тучи опасности еще малы, и их еще можно контролировать. Однако они могут внезапно увеличиться. Одним словом, мольбы и вера, и ваша связь с Богом могут спасти мир от гибели. Молитесь за людей с чувством сострадания. Разъясняйте миру настолько, насколько вы сможете. Если люди не станут выполнять своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям, этот прекрасный мир превратится в пустыню, поэтому каждый мусульманин Ахмади должен выполнять свои обязанности именно с такими мыслями. В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: «Посмотрите, вы с трудом обрабатываете свое поле, и только в этом случае вы надеетесь получить с него урожай. Точно так же мирные дни предназначены для труда. Если вы будете помнить Бога сейчас, то вы обретете наслаждение. Если вы испытываете затруднения в совершении молитвы даже по сравнению с земледелием, то совершать молитву тахаджуд будет для вас еще трудней. Однако, если вы привыкнете к этому, никакое бедствие не постигнет вас. Возносите мольбы для того, чтобы обрести спасение от чумы. Если вы станете возносить мольбы, то Бог, свят Он и милосерден, окажет вам свою милость. Посмотрите, вы работаете и проявляете милость по отношению к своей семье. Одним из способов оказания милости по отношению к своей супруге и детям является вознесение мольбы за них. Возносите за них мольбы как в поясном поклоне, так и в земном поклоне, чтобы Всевышний Аллах уберег их от этого наказания и бедствия. Тот, кто возносит мольбы, не будет лишен милости Аллаха. Никогда не может случиться так, чтобы человек, возносящий мольбы, умер, подобно пренебрегающему и грязному человеку. Всевышний Аллах никогда не будет признан, если такое случится. Он всегда отличает своего праведного раба от чужих ему людей. Одного он охватывает наказанием, а другого спасает. Так что поступайте так, чтобы создать в себе истинную искренность. Такими словами Хазрат обетованный Мессия мир ему наставлял нас во время эпидемии чумы. Сегодня мы видим, что весь мир пребывает в опасности, и мы сможем спасти мир своими мольбами.
Далее обетованный Мессия мир ему, увещевая свою общину о создании в себе высокой нравственности, изрек: улучшение нравственности является очень трудным делом. Человек не сможет исправиться, пока не займется постоянным самопознанием. Безнравственный язык становится причиной вражды, поэтому всегда следует держать свой язык под контролем. Человек не может враждовать с тем, кто желает ему добра. Каким в этом случае глупым будет тот, кто не проявляет милости по отношению к своей душе? Он подвергает свою жизнь опасности, он не использует свои способности ради хорошего дела и не воспитывает свои нравственные силы. Каждому человеку следует относиться с мягкостью и с хорошей нравственностью. То есть вы находитесь в опасности, если не будете улучшать свои способности. Силы, дарованные нам Богом, необходимо использовать так, чтобы была видна высокая человеческая нравственность. Вы подвергнете себя опасности, если из-за мелочей будете вести себя безнравственно. Также ислам учит нас проявлять терпение, высокую нравственность и спасать себя от всякой ссоры. В то же время ислам учит нас проявлять ревность к своей религии, когда это будет необходимо. В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: однако ситуация человека, который открыто отрекся от этого высочайшего движения, то есть религии ислам, который бранит его и страшно противостоит ему, совсем иная. С такой ситуацией столкнулись сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они слышали страшные оскорбления ислама из уст своих близких родственников. Но несмотря на это, они отдали предпочтение исламу перед своими родственными связями. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: например, если человек, который является ярым врагом ислама и бранит посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он заслуживает того, чтобы его ненавидели и не обращали на него внимания. Однако, если человек ленится в совершении своих деяний, он заслуживает снисхождения, и в связи с этим не должны пострадать все его связи. Да, если человек не бранит нашу веру, с ним можно вести дела. Однако, если человек, несмотря на ваши разъяснения, продолжает бранить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мы должны проявить свою религиозную ревность. Также мы не можем протянуть руку дружбы тому, кто, несмотря на наши разъяснения, продолжает оскорблять обетованного Мессию, мир ему. Люди, переехавшие сюда из Пакистана, на личном опыте знают, какие грязные слова используют муллы в отношении обетованного Мессии, мир ему. Если кто-то скажет, что нужно проявлять любовь по отношению к ним и не молиться против них, то мы не согласимся с ними. Однако мы не должны брать закон в свои руки против них, потому что этому учит нас ислам.
После принесения обета верности необходимо создавать любовь и братство между собой. तो ये हमारी गैरत गवारा नहीं करती। वही उसूल जैसा मुस्लिमों ने बताया यहाँ भी चलेगा। В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: कानून हाथ में नहीं लेते, क्योंकि ये भी इस्लाम «Наша община не будет расти, пока не достигнет необходимой степени взаимного сочувствия». Тот, кто обладает силой, должен проявлять любовь к слабым людям. के बाद बयान फरमाई, आपने फरमाया Я слышу, что некоторые люди поступают безнравственно в отношении того, кто допускает ошибку. Они даже ненавидят его и проявляют по отношению к нему отвращение, जब तक वो आपस में सच्ची हमदर्दी ना करें। в то время как им необходимо возносить мольбы за него. И они должны проявлять любовь и мягкость по отношению к нему. उसको इस्तेमाल में लाकर कमजोरों से मोहब्बत करो, ना कि नफरत का इजहार। Вместо того, чтобы таить зло против него, они должны были разъяснить ему это с точки зрения нравственности. Если человек не прощает и не проявляет сочувствия, дело постепенно примет нехороший оборот, अखलाक से पेश नहीं आता, и в итоге все может закончиться плохо. कराहत से पेश आता है। И это не нравится Всевышнему Аллаху. ये तरीक दुरुस्त नहीं। आपने फरमाया जमात तब बनती है Община состоится в том случае, если люди будут проявлять друг другу сочувствие и будут скрывать ошибки друг друга. कि ये तरीक दुरुस्त नहीं कि जमात में अंदरूनी फूट हो। Далее обетованный Мессия мир ему изрек: आपस में पैदा की और एक «Если у вас есть внутренние разногласия, то это неблагословенный путь». यही चाहते हैं Всевышний Аллах напомнил сподвижникам, что их братство является его благом. जो फरमाया Всевышний Аллах сказал, что они не обрели бы того братства, которое они обрели посредством посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, даже если ради этого им пришлось бы потратить горы золота. खुदा ताला पर मुझे बड़ी उम्मीदें हैं। फरमाया देख Поэтому, подобно этому, Всевышний Аллах установил это движение, और सख्त जुबान и Он установит такое же братство в среде этого движения. दिल को सदमा पहुंचाना और कमजोरों Я возлагаю большие надежды на Всевышнего Аллаха. या अल्लाह अखलाक Внемлите, жалобы друг друга, причинение друг другу боли и печали, презрение к слабым и бедным людям является большим грехом. तभी हम उन इनामों के वारिस हो सकते हैं जिनका वादा अल्लाह ताला ने В этом и заключается та высокая нравственность, которую мы должны проявить. हासिल करने वाले बंदे Только в этом случае мы сможем оправдать надежды обетованного Мессии мир ему и стать наследниками милости Всевышнего Аллаха, которые были обещаны им, членам общины. अब तो अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम से किए हुए वादे के मुताबिक Во времена обетованного Мессии мир ему, членами его общины были люди из разных родов Индии, но теперь к общине присоединились люди со всего мира, из разных племен, родов и с разным цветом кожи. जमात में शामिल फरमा दिया। Всевышний Аллах оказал им милость тем, что они присоединились к нашей общине и стали одним единым народом. रंगो नस्ल के लोगों पर एहसान है Поэтому обетованный Мессия мир ему говорил, что наши физические отцы разные, но наш духовный отец один, и поэтому мы должны жить как братья. और एक कौम बना दिया है। Мы являемся ветвями одного дерева, несмотря на то, что в нашей общине есть чернокожие и белокожие, индийцы, пакистанцы, испанцы. Они стали детьми одного духовного отца. जुदा जुदा हैं Мы все равны, несмотря на разные цвета нашей кожи. और वो एक ही दरख्त की शाखें हैं। Мы являемся детьми одного духовного отца. सफ़ेद
Об этом же объявил и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в своей прощальной проповеди. Мы достигнем успеха, иншаллах, если поймем эту мудрость и будем проявлять друг к другу сочувствие. Обетованный Мессия мир ему сказал, что Всевышний Аллах желает, чтобы наша община стала примером для других. Разве человек может стать примером, совершая только такие простые вещи? Для того, чтобы стать примером, человеку необходимо много трудиться, поэтому мы должны улучшать свою нравственность и увеличивать уровень своего братства и любви. В связи с этим обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышний Аллах любит богобоязненного человека. Помня о величии Всевышнего Аллаха, страшитесь Его. Помните, что все мы являемся рабами Аллаха. Не будьте несправедливыми по отношению ни к кому. Не проявляйте злости и не смотрите ни на кого с презрением. Если в общине есть даже один человек, который делает это, он порочит всю общину. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: наша община особенно нуждается в богобоязненности, с мыслью о том, что она связана и принесла обет верности тому человеку, который объявил о своем притязании на пророческую миссию. Чтобы те люди, которые были подвергнуты каким-либо проявлениям вражды, злобы и многобожия, и лицо которых было обращено к миру, были спасены от всех этих бедствий. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: человек погружен во многие мирские печали, но больше всего он должен беспокоиться о своей богобоязненности. Если мы желаем выполнить свой обет верности, мы должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он одарил нас своей милостью. Поэтому нам всегда необходимо следить за своим духовным состоянием. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью жить согласно желанию обетованного Мессии мир ему. Пусть будет так, чтобы мы отдавали предпочтение своей религии перед этим миром. Пусть будет так, чтобы мы создали в своих сердцах страх перед гневом Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы выполнили свою обязанность в отношении калимы, свидетельства веры. Пусть будет так, чтобы мы присоединились к общине Ахарин, мусульман последнего времени, о которых благовествовал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью. Сегодня Амир Сахиб сообщил мне о том, что открытие этой мечети состоялось 28 лет назад, 14 октября, то есть этой мечети исполнилось 28 лет. Поэтому, как новообращенные мусульмане Ахмади, так и те, кто является мусульманами Ахмади уже давно, должны проанализировать себя, до какого уровня они развились в духовности. До какого уровня они выполнили свои обязанности перед мечетью. Пусть Всевышний Аллах до будущих веков оберегает тех людей, которые посещают мечети Аллаха. Однако мы выполним свои обязанности по отношению к мечетям тогда, когда мы будем постоянно посещать их.
Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر